приветствую. У меня давно была идея сделать камин, фальш-камин, да, с таким имитацией огня, но с максимально правдоподобной имитацией огня. И вот, наконец, думаю, с сегодняшнего дня руки таки дойдут. Раздобыл гипсокартон, девяточку обычно, расчертил макет первичный, ну и давайте приступим. Да, скажу сразу, имитация огня будет достигаться при помощи увлажнителя воздуха, мощных ламп, которые я брал в Китае, но оказалось, что здесь они дешевле и гораздо быстрее покупаются. Ну и, в принципе, прямых рук, надеюсь. Поехали. После суток высыхания монтажной пены и немножечко вырезания получилась вот такая вот вещь. Пены было с вершком слишком много, я подумал, что пламя будет плохо видно из такой высоты, поэтому большую часть пришлось срезать. Здесь, значит, сделано отверстие для прохождения пара. И здесь такой еще нюансик. Вот, я большую часть дна под пеной срезал для того, чтобы она создавала эффект прозрачности. И так как у нас здесь будут лампы, то как раз будет та самая подсветка, для которой ребята отдельно покупают всякие гирлянды, туда вставляют светодиоды и так далее. Я думаю, так будет проще и не менее эффектно. Ну что, собирался сделать прям пошаговое руководство, но потом понял, что, в общем-то, конечная модель изготовления, да, как она получится, я ведь сам не знал результат, и что, допустим, вот так реалистично, эффектно, это, я думаю, один из лучших вариантов, что вы можете найти на YouTube такое пламя, что можно сделать собственноручно. Так что просто сейчас посмотрим технологию уже готового такого вещи. Какие нюансы? Вот это ПВХ-панельки рельефные, красиво отражают свет, красиво дают тени. До самого низа я их не клеил, чтобы можно было поднимать. Вот так вот выходил у нас этот поддончик. Давайте заглянем внутрь. Для этого я сейчас все это ненадолго отключу. Что у нас здесь? Короб для хранения вещей из фикс прайса 99 рублей. Кулер
компьютерный на 12 вольт, подключенный к блоку 5 вольт. Соответственно, вот эти небольшие обороты, меньше шума, и как раз вот то, что нужно для того, чтобы выходил этот пар вот нужным темпом, да. Теперь самый главный элемент здесь все-таки даже не ультразвуковой этот испаритель, на него оставлю ссылку в описании, а вот такие замечательные лампы. Замечательны тем, что под разным углом, смотрите, меняют свой цвет. То есть под прямым углом они дают чисто оранжевый. Если уходим в бок, цвет светлеет. Соответственно, они расположены центральная строго вертикально, боковые немножечко уходят в стороны. Какой тут нюанс? Сейчас подлить бы. Не хочется всю систему портить. Это обычный алюминиевый. Нашел, не знаю, что это, сито какое-то или что-то вырезал, прекрасно рассеивает тепло. Да, и второй важный момент этих ламп, то что они 35 ватт каждая, и они очень неслабо греют. То есть вот эти эффекты именно вырывающегося пламени, да, а не воздуха, не пара, создают именно вот это вот выходящее тепло. То есть, когда ребята, я видел, делают из светодиодов варианты и так далее, у них проблема в том, что, во-первых, этот пар не поднимается вертикально, и приходится делать где-то здесь там всасывающие вентиляторы, что-то еще. Здесь ничего не нужно, здесь вот это достигается и момент. Ну и вот такой вот эффектный огонь. Так, теперь. Да и в общем-то и все. Здесь никаких хитростей. Вот здесь вот сделал маленькую полочку, на нее поставил мультимедийную колоночку, и на флешке записан треск костра. Нужно — включается, не нужно — звук выключается. Удобно, классно. Теперь что сзади? Ну, сзади, собственно, ничего. Здесь я закрыл ДВП, и обычный стоит удлинитель. Здесь у нас подключен испаритель, кулер и лампы. Вот такой каминчик. Ну да, и сделаны два этих технологичных отверстия, которые я показывал ранее, там и там, для того, чтобы воздух забирался холодный. Да, еще несколько слов по коробу. Значит, если будете также брать в фикс-прайсе, то вот эта штука не герметичная, здесь пришлось покрыть герметиком. Лучше где-нибудь в Леруа найти подходящего размера. Значит, что-то коробочка, она должна быть высокая, сантиметров 13-15, для того, чтобы струя испарителя, ей было куда выходить. Здесь наметил уровень, черту, примерно, выше которой уже нет смысла наливать, потому что падает концентрация пара. Здесь для того, чтобы доливать воду, просто кулер лежит, дырочка, в нее заливаем. Можно какие-то придумать отдельно, допустим, приклеить кулер, да, и сделать здесь крышечку или воронку, там уходящую, собственно, сразу в воду. Ну и из оргстекла вырезал такую вот перегородку, чтобы когда закрыта основная крышка, да, наш очаг, собственно говоря, пар не зацикливался, да, кулер его не брал обратно. Вот такая вещь. Всем, наверное, удачи, успехов. Спасибо за просмотр. Ну и вот, собственно, конечный вариант со звуком в темное время суток.